В Израиле легко можно попасть в долговую яму. Я вообще первый раз в жизни живу в кредит. Потому что, когда ты только приезжаешь в Израиль, ты еще ничего про страну не знаешь, про язык не знаешь. И в самые первые дни, как новый репатриант, ты идешь куда? Конечно же, в банк! Первый день, когда ты идешь открывать свой банковский счет, тебе автоматом здесь оформляют кредитную карту. Расскажу вам разницу между дебетовыми и кредитными вкратце. Дебетовая карта — это такая обычная карточка, по которой ты просто платишь, и с нее сразу снимаются деньги. Кредитная карта, там лежат как бы не совсем твои деньги, скажем так. Там лежат кредитные деньги, которые тебе выдает кредитная организация. И этим кредитом ты можешь пользоваться, и затем, после того, как прошло время, допустим, месяц, ты весь месяц прикладывал куда-то карточку, с этой карточки что-то типа списывалось, на самом деле нет, потому что списание идет раз в месяц с кредитной карты. Ну, может быть, разные бывают кредитные карты, ну вот у нас так было. И, в общем, ты целый месяц здесь оплатил, там оплатил, в магазин сходил, в транспорте поехал, не знаю, себе жвачку купил, еще что-то купил, вот это все приложил где-то, в интернете что-то заказал, еще что-то. Прошел месяц, ты, естественно, там забыл, что-то тратил за весь этот месяц. И вот приходит день X, день расплаты, и с тебя снимают всю сумму за весь месяц. Прикол в том, что если, допустим, на момент снятия денег у тебя не будет нужной суммы вот этот раз в месяц, то уже на ту сумму, которой у тебя не хватило, у тебя начинают идти конские проценты. Прикиньте. В общем, да, это кредитная карта. Наверное, кредитные карты много кому подходят. Я знаю многих людей, которые обожают пользоваться кредитками и пользуются, и вообще не парятся. Но мне нет. Не знаю, я вот уже почти 2 года пользуюсь кредиткой в Израиле, ну, как бы поневоле, потому что мне ее оформили в самом начале. И да, здесь еще так все устроено в Израиле, что без кредитной карты ты не можешь, например, оплатить мобильный телефон нормально. Здесь есть 2 опции. Первая опция — ты подключаешь свою банковскую кредитную карту для оплаты телефона, и с нее там раз в месяц вот что-то такое списывается. Второй вариантик: ты можешь подключить банковский счет напрямую, то есть дать как бы распоряжение своему банковскому счету делать автоматический платеж. Обычная история, казалось бы. Да, но в Израиле это стоит как 5 месячных платежей за мобильную связь. Сама эта услуга подключения напрямую банковского счета к мобильной оплате. То есть представьте, просто чтобы мне платить за свою мобильную связь напрямую с банковского счета, минуя кредитные карты, мне надо заплатить этому мобильному оператору как, ну, по сути, как 5 месячных абонентских плат. А не хочешь платить? Плати с кредитной карты. Вот, понимаете? Так что здесь без кредитки не то чтобы совсем удобно. Для меня это было новое, для меня это было... Я была в шоке первое время. Я вообще, когда только приехала в Израиль, я реально спать не могла спокойно, потому что я не понимала, сколько у меня денег есть, сколько денег я потратила. Хренушки вам, а не информация такого рода, потому что я захожу в свой банковский счет, и там ни хрена не написано. Почему? Потому что банковский счет еще не знает, сколько я потратила. Он об этом узнает, когда? В конце месяца, когда нужно будет выплачивать всю сумму по вот этой кредитной карте. Оказалось, что здесь есть банк, как вот, представьте, обычный банк. Вот ты заходишь в свой банк, у тебя там счет. И в обычной жизни, если у тебя там дебетовые карты и так далее, ты можешь за всем этим нормально следить. Вот типа плюсик, минусик, какой-то баланс видно. Здесь нет. Если ты по кредитке здесь живешь, у тебя есть отдельно банк, на котором просто типа лежат деньги. Все, деньги лежат. Есть кредитная организация, которая выпустила твою карточку. У нее отдельный сайт, она вообще отдельная как бы система. И чтобы узнать, сколько ты что потратил, ты заходишь в эту кредитную организацию по своей карточке, и там у тебя какой-то жутко неудобный список чего-то, каких-то тоже плюсиков и минусиков, типа сколько ты там на что потратил, что там как-то. И проблема еще вот в чем по этой кредитке, что, ладно, допустим, месяц только начался, и ты только несколько раз сходил в магазин или что-то там такое сделал. Ты еще видишь какое-то более-менее приличное количество строчек и можешь примерно понять, так, здесь я потратил типа 10, здесь 20, в уме там это как-то все сложил на калькуляторе, посчитал. Потом же там только твои траты, потому что кредитная организация не знает, сколько у тебя денег на счету в банке, она как бы, то есть она потом узнает, но сейчас-то она не знает, она просто видит, сколько ты что там, где потратил. А чтобы посчитать баланс, тебе, получается, нужно здесь посчитать сначала свои траты. Идешь на другой сайт,
уже твоего банка, берешь сумму, которая там, вычитаешь ту, которую ты сложил там. Но в итоге, ребят, короче, это очень неудобно. И вот сейчас уже почти 2 года я пользуюсь кредиткой, и я мечтаю, что мы когда-нибудь закроем эти кредитки. Но просто на самом деле это не то, чтобы очень сложно. Просто у нас куча каких-то других всяких дел, и это не самое приоритетное дело, оно у нас в плане стоит. Типа, вот, надо разобраться с банком. Вторая, как бы, привычка, которая у меня появилась в Израиле, которой у меня никогда раньше не было до этого, это держать на счету, именно в банке, как бы запас денег. Почему? То есть раньше я спокойно могла жить, зная, что у меня там, ну, не знаю, какой-нибудь есть, вот, знаете, деньги лежат на каком-нибудь сберегательном счету, там, под процентиками, ну, что-то такое, ну, вот это вот. И на каком-то текущем счету у тебя есть, ну, чисто на жизнь, там, ну, вот, ну, примерно вот сколько-то, сколько тебе нужно. И я могла спокойно жить раньше, то есть ты потратил деньги, потом смотришь, ну, типа, деньги начинают заканчиваться, месяц еще не заканчивается, но деньги заканчиваются, и ты просто подкладываешь там еще денег, ну, на счет, с которым ты, на карточку, с которой ты ходишь в магазин. Обычное было дело, чтобы у меня на магазинной карточке, ну, вот обычной вот этой вот, с которой ты в магазин ходишь, ну, дебетовая, ну, обычная, короче, карта банковская для магазинов. Там у нас всегда было, типа, не очень много денег. И вообще, как бы, обычно, ну, такая вот привычная вещь, что у тебя деньги на карте. То есть у тебя есть карточка, на которой, типа, 10 тысяч. И ты с ней ходишь, там, в магаз ходишь, потом деньги кончились, ты еще 10 подкинул, там еще ходишь, ну, и так подкидываешь на карточку, ходишь вот так. Здесь абсолютно другая, как бы, финансовая схема получается. Здесь у меня карточка, на которой у меня просто какой-то гигантский кредитный лимит, потому что если бы он у меня был маленький, я бы просто не смогла процессить траты, которые иногда у меня тут бывают, но это редко бывает, но, допустим, бывало, что мы путешествовали, и нам нужно было, допустим, заплатить за отель, потом сразу же снять жилье наперед, там Airbnb заплатить наперед, то есть это уже там двойная, по сути, аренда в месяц, плюс там на еду, плюс там что-то еще, то есть бывали такие месяцы, пока мы путешествовали в Израиле, вот активно в самом начале, когда мы только приехали, что у нас как бы траты были больше иногда, чем, ну, обычный лимит, вот, за счет того, что мы вперед аренду оплачивали. И получилось, что мы сделали большой кредитный лимит для этого, ну, как бы более-менее большой такой. И в итоге ты ходишь с карточкой, карточка, с которой я иду в магазин, по сути. Она у меня имеет огромный кредитный лимит. И я с ней же хожу, плачу за еду, да, она у меня подвязана к счету. И я вообще не представляю в итоге, сколько у меня будет. У меня, например, обычно у меня таких проблем не было, потому что, ну, как-то я мало тратила. И тут был какой-то месяц, совсем недавно, мы в этот месяц получали права, делали очки медведю, заказывали, потом в этот же месяц мы, что-то еще у нас какие-то были траты, к врачу, что ли, мы куда-то записались, что-то какое-то лекарство купили, я не знаю, короче, вот что-то мы, потратились так, как вот нетипично. И мне однажды приходит смс-ка, я смотрю, нифига себе, у меня типа на 1000 шекелей больше сняли. Просто бамс, в месяц на минус 1000 шекелей. 1000 шекелей это 30, там, сколько, 40 тысяч рублей. То есть, прикиньте, просто в раз у тебя минус 40 тысяч, чем должно было быть. Я такая, типа, почему? Мы открыли эти карточки, мы открыли банк, мы открыли эту кредитную организацию, пытаемся разобраться, куда, на что ушли деньги. Мы же не помним уже, понимаете? То есть это время проходит, представляете, месяц назад. Как будто ты, помнишь, что ты месяц назад покупал. Конечно же, нет. Естественно, это все время проходит, это ты все забываешь. И мы сидим такие, а почему так много денег? А на что? Ты думаешь, а вдруг у меня что-то украли? А вдруг я что-то неправильно заплатил? А вдруг меня обсчитали? А вдруг еще что-то? Я же, хрен поймешь на самом деле, вот так. И мы начали поднимать всю эту историю. Мы сидели часа 2 с этими вот этими полосочками. Там же этих полосочек еще целая куча. Потому что представьте себе, ты идешь в магазин, что-нибудь купил, а потом что-нибудь отбил. Или там на следующий день что-то вернул. Это же все разные полосочки. Да, и главное, что в этих кредитных организациях еще не всегда понятно, где ты это купил, что ты купил. Ты мог быть, не знаю, в каком-то другом городе, купить себе там бутылочку воды или какой-нибудь бутерброд. И, естественно, это будет как-то так называться, что ты вообще не поймешь, что это конкретно в каком-то городе или конкретно какой-то бутерброд. Там же не написано бутерброд, там просто какой-то
непонятно что. И часто еще на иврите, что даже какие-то сокращения, которые перевести сложно, не пойми, что это купил. И, в общем, мы сидим такие, господи, здесь что-то 50 шекелей, здесь 20. А это на что? А это на что? А это что мы могли купить? А это... И мы сидели 2 часа тупо вдвоем, пытались понять, это мы реально просто больше денег потратили на что-то, на что мы не помним, на что. Или нас где-то обсчитали, или мы что-то, может быть, какие-то платежи нам подключили, которые нам не должны были подключать. Потому что еще в Израиле есть такой прикол, что вот просто прикол. Вот ты идешь на кассу в магазине, у нас уже такая была история, реальная история. Приходишь на кассу в магазине, покупаешь хлеб и молоко, ну и какую-то хрень. Что-то там, тебя спрашивают что-то там на иврите, что ты, может быть, не до конца понял. Ну, ты такой, ашрай, это типа кредитная карта. Ты такой, ашрай. Потому что, ну, тебя обычно спрашивают там наличные или что-то такое, и я уже как бы, я такая, ашрай. Вот, и мне, значит, выставляют этот счет на кредитную оплату, я оплачиваю, все, обычно иду домой. Проходит какое-то время, и мне начинают приходить странные смс-ки. Это вот к слову о кредитных картах, да, в Израиле. Мне начинают приходить странные смс-ки, типа, с вас сняли 3 шекеля по какой-то кредитной оплате чего-то какого-то магазина. Я такая, что за какая-то кредитная оплата? Какие 2 шекеля? Что это за 2 шекеля? Ну, естественно, сначала ты такой, типа, думаешь, да ладно, ну, какая-то фигня. Потом тебе еще приходит смс-ка, с вас сняли это по кредиту, что-то. И мы начинаем читать. Оказывается, что ты, если идешь в магазин, делаешь какую-то покупку, обычно продукты покупаешь в обычном продуктовом магазине, в супермаркете. Там есть такая тема, что ты можешь эту покупку разделить, как бы плату за эту покупку разделить на несколько, типа сплитануть. В общем, ты, допустим, должен, ну, не знаю, 100 шекелей за что-то, и ты можешь сказать, типа, разделите мне это там что-то там на будущее. Соответственно, ты сейчас сколько-то заплатишь, и потом с тебя будут снимать эту покупку, типа, в будущем. То есть, ну, типа, взять продукты в кредит, ну, я не знаю, вы понимаете, что-то в этом духе. И это обычная вещь, то есть это тебя реально могли на кассе просто спросить, типа, а не разделить ли вам покупки? И ты мог сказать, ашрай, типа, и он тебя понял, продавец, что, типа, да, разделить на кредитную карту. И вот, по сути, вот одну из каких-то там древних наших покупок, видимо, нам как-то случайно, что ли, разделили, и потом нам за нее вот эти по 2 шекеля что-то такое вот приходило, что мы платили за какую-то покупку, которая что-то как будто мы когда-то давно сделали. Я не хотела ничего делить, потому что я же не понимаю все, мой иврит, он не настолько идеальный, чтобы все понимать, что мне говорят. Я могу там примерно, да, понять, там, да, нет, право, лево, карточка или деньги или что-то такое, но не досконально, чтобы каждую фразу, представляете, понять. В итоге, то есть ты можешь здесь вот в такие попадать ситуации, в которых, допустим, просто у тебя мобильная связь или что-то, или тебе там, не знаю, за интернет ты что-нибудь платишь, или что-нибудь где-нибудь ты, короче, оформил, а тебе подвязывают какую-нибудь дополнительную услугу, которую, естественно, ты там что-нибудь не понял, или не там кивнул, или, понимаете, вот это все. И в итоге тебе это подвязывают на кредитную карту, ты начинаешь незаметно для себя платить эти платежи, потому что я говорю, у тебя в месяце вот куча этих линеечек, реально просто нереальное количество. И еще там все так написано, хрен пойми, что это за платежи. Вот когда мы 2 эти часа сидели и пытались разобраться, не переплатили ли мы пришли к выводу, что, наверное, не переплатили. Но это не точно, потому что мы так до конца и не поняли некоторые платежи, что это. В общем, мы понадеялись, что все нормально, и стали как бы более внимательно следить за нашим балансом. Короче, вот такая вот история с кредитными картами тут. И ты, получается, в некоторой находишься ловушке. С одной стороны, ты не можешь не оформлять кредитку. Поначалу, по крайней мере, точно. То есть ты приехал в Израиль, тебе, скорее всего, нужна будет кредитка. Ну, просто тупо, чтобы телефонный номер на себя привязать, чтобы оплатить за телефон, чтобы ты звонить кому-то мог, и у тебя связь была, интернет какой-то. Только потом ты начинаешь уже разбираться потихонечку, там, как это можно перевести по-другому там, и так далее. И вот получается, что мы подсели на эти кредитные карты. Плюс, ребята, естественно, как только ты новенький в стране и ты первый раз что-то оформляешь, естественно, тебе оформляют кредитные карты, за которые надо платить кучу денег. Ну, то есть такие есть кредитки, платные кредитки. То есть у нас, как у новых репатриантов была скидка первый год, то есть мы первый год ни за что не платили. И, естественно, ты думаешь, ой, все, я теперь никогда ни за что не буду платить. Приходит второй год,
и тебе вдруг оказывается, что ты должен за свои кредитные карты там, естественно, кучу денег платить. Вот так вот. Поэтому в чем как бы вывод всей этой истории? Вывод первый. Мне вообще не понравилось платить кредиткой. Я не знаю, для кого это подходит. Может быть, для людей, которые просто не считают деньги, которым пофигу, сколько чего стоит, и они не парятся, они точно знают, что их доходы покроют их расходы, и как бы, я не знаю, вот такой-то майндсет, который, ну, типа, пофиг. Я знаю таких людей, им как бы, наверное, комфортно и нормально. Я вообще другой человек. Я всегда любила все считать. Я всегда любила знать, сколько я потратила, сколько у меня осталось. Мне нравилось составлять эти графики трат. Типа, это я вот на это потратила, там 10%. Знаете, допустим, заходишь в банковское приложение, оно тебе показывает, там 30% вы потратили на молочные продукты, 5% вы потратили там на мясное и 65% на овощи и фрукты. Мне всегда нравилось вот такие вот знать, как бы, на что я трачу деньги, какой у меня баланс, сколько денег у меня осталось, как-то управлять своими финансами, что ли, как-то, я не знаю, просто, понимаете, иметь контроль над своими деньгами. В итоге, если у тебя кредитная карта, мне кажется, единственный плюс кредитной карты это в том, что это, ну, как бы в том, что это чужие деньги, это то, что если у тебя снимут какую-то сумму с кредитки, допустим, какой-то платеж пройдет, который ты не делал, ну, типа пытаются украсть твои деньги, то это будут не твои деньги, это будут деньги кредитной организации, и ты всегда можешь эту кредитную организацию написать, сказать, вот смотрите, типа 2 недели назад был какой-то странный платеж, это я не делала вообще, у меня кредитку украли, вообще это не я, верните эти деньги, как бы это вообще я не я, и кредитка моя, но деньги я не отправлял. Вот, и, соответственно, потому что эти кредитки застрахованы, эти деньги застрахованы, то есть их тебе вернут эти деньги, и, в общем, ты не потеряешь свое. То есть в этом большой плюс, поэтому я была в шоке, когда увидела, что в Израиле люди вообще не парятся, спокойно, ну, как бы, всем дают, ну, как бы, показывают свои кредитки, то есть номер, там, вот это все, то есть они как-то, люди здесь вообще не парятся, мне кажется, потому что деньги на кредитки вот эти застрахованные, и, в принципе, если какая-то будет не такая трата, ты сам ничего не потеряешь. Ты, даже если, допустим, 2 недели, там, 3 недели назад кто-то что-то неправильно снял, или, не знаю, попытался у тебя украсть, ты спокойно заявляешь в эту кредитную организацию, и все, и это легко решается здесь. Это единственный плюс, то есть ты, как бы, если у тебя дебетовая карта, и у тебя уже сняли с нее там 10 тысяч, ты уже никак их не вернешь, потому что все, до свидос, как бы деньги снялись, и, ну, вы сами понимаете. И вообще терпеть не могу кредиты, вот эти все ипотеки, вот это все, это вообще не моя тема. Вот, и кредит, поэтому мне тоже было жутко некомфортно. Поэтому, когда у нас только появилась кредитная карта, у меня еще было психологически, знаете, какое-то неприятное чувство, что мы как бы ходим с кредиткой, и мы как будто берем кредит. Как будто ты платишь не своими деньгами. Это, не знаю, мне это вообще некомфортно. Мне не нравится, что я в конце месяца должна эти деньги как бы все отдать скопом. И еще неизвестно, главное, сколько. И каждый раз бывает по-разному, я же говорю, потому что твои траты бывают незапланированные. То есть у нас вообще месяц от месяца совершенно разные вот эти получаются суммы, и буквально, там, не знаю, сходишь к врачу, куда-то поедешь, одна сумма, там, в другом месяце вообще может быть в 3 раза меньше, в третьем месяце в 3 раза больше. Ну, то есть нет какой-то системы, из-за этого немножко тоже так, ну, знаете, ощущение, что ты не контролируешь свои финансы, ты не контролируешь свои деньги. Вот у меня такое ощущение. И я к чему пришла в итоге, что я просто забила. Я поняла, что я не могу это контролировать, у меня не получается нормально это как-то удобно и легко это контролировать. Поэтому я просто забила и решила, что окей, мы пока что пользуемся кредитками еще какое-то время. Мы собираемся от них отказаться, перейти на дебетовые карты. Мы возьмем какую-то одну бесплатную кредитку другого банка, потому что в нашем банке вроде бы бесплатных нет. Ну, в общем, мы будем искать бесплатную кредитку, чтобы оплачивать мобильную связь, и чисто вот на этом счету под эту кредитку держать вот конкретную сумму под мобильную связь. Все. Кредитки, по-моему, это отстой. Напишите, пожалуйста, в комментариях, пользовались ли вы когда-нибудь кредитками, и как вам вообще это, нравится ли вам использовать кредитки, или вы предпочитаете дебетовые карты, или вы вообще за нал все покупаете.